Fake it, fake it. Fake it, fake it. Аскер Хаширов на Эльбрус затащили лошадь кабардинской породы, карачаевской не существует. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. Северо-Кавказского краевого совещания по животноводству и ветеринарии от 25 по 28 апреля 1929 года. Издание Крайземуправления 1929 года, город Ростов-на-Дону, 1929 год. О состоянии коневодства и коннозаводства Северо-Кавказского края и перспективах его развития в предстоящие пятилетия. Доклад товарища Емельянова. Краевое совещание по животноводству и ветеринарии считает, что для удовлетворения потребностей края в тяговой силе и обеспечения Красной Армии верховой военно-ремонтной лошадью, необходимо провести в крае следующие мероприятия. Пункт 4. В институт одобренных и допущенных жеребцов в районах, отнесенных к верховому конеразведению, зачисляются исключительно жеребцы-производители верхового сорта, правильного беспорочного экстерьера, ростом не ниже 152 см, за исключением жеребцов кабардинской и карачаевской породы, для которых допускается рост не ниже 149 см, страница 14. Бюллетень финансового законодательства, номер 43, 13 сентября 1932 года. Постановление Совета народных комиссаров РСФСР о мероприятиях по развитию местных пород лошадей в целях сохранения и дальнейшего улучшения местных, аборигенных пород лошадей. Совет народных комиссаров РСФСР постановляет предложить Наркомзему РСФСР немедленно приступить к развитию племенного фонда мясных аборигенных конских пород, для чего организовать в 1933 году 18 совхозов республиканского значения по разведению кабардинской, карачаевской, донской, киргизской, башкирской, калмыцкой, минусинской лошадей, а также лошадей северных пород. Большая советская энциклопедия, главный редактор Шмидт, заместители главного редактора Крумин, Петров, том 31, 1937 год. Известны породы карачаевской овцы, ценной по качеству своего мяса, а также по высокому шерстяному настригу, и карачаевской горной лошади, выделяющейся своей выносливостью. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. Орджоникидзевский краевой комитет ВКПБ, отдел пропаганды и агитации. Наш край, сельское хозяйство Орджоникидзевского края, в помощь пропагандистам и агитаторам, под редакцией В.Л. Воронцова и Р. Соренца. Орджоникидзевское краевое издательство, Пятигорск, 1939 год. Отчетливо заметно улучшение породности и конского состава. Известно, что наши колхозы и конзаводы успешно специализируются на выращивании резвых, выносливых, боевых скакунов. Ежегодно они сдают Красной Армии коней донской, англо-донской и карачаевской пород. Признавая за карачаевской лошадью выдающиеся достоинства, государство организовало в Малом Карачае племенной рассадник карачаевской лошади. Подытоживая результаты борьбы колхозных масс и рабочих совхозов за выполнение сталинского указания о развитии животноводства, следует сказать, что за годы второй пятилетки Орджоникидзевский край стал краем высокоразвитого животноводства. По количеству голов скота, приходившегося на 100 колхозных дворов, мы опередили все края, области, республики СССР. В Совнаркоме СССР и в Центральном комитете Всесоюзной коммунистической партии большевиков о мерах по увеличению поголовья лошадей, улучшению за ними ухода и содержания в колхозах и совхозах, АГИС, Государственное политическое издательство, 1943 год.
По восстановлению коневодства в прифронтовых областях и районах, освобожденных от немецко-фашистских оккупантов, в целях скорейшего восстановления в освобожденных районах колхозного и совхозного коневодства, разграбленного и уничтоженного немецко-фашистскими оккупантами, обязать Наркомзем СССР, Воронежский облисполком, Краснодарский, Ставропольский краисполкомы, Совнаркомы Калмыцкой, Северо-Осетинской автономных республик восстановить Воронежскую, Ставропольскую, Майкопскую, Кубанскую, Калмыцкую, Северо-Осетинскую государственные заводские конюшни, в месячный срок возвратить эвакуированных жеребцов-производителей и обеспечить их размещение по колхозам для проведения случки кобыл, обязать Наркомзем СССР, Ростовский облисполком, Ставропольский краисполком, Совнарком Кабардино-Балкарская ССР в течение 1943 года восстановить племенные рассадники государственного значения Донской лошади в Ростовской области, Кабардинской лошади в Кабардино-Балкарской ССР, Карачаевской лошади в Ставропольском крае. Страница 17.